Дивимося, Зеленський офіційно запросив на саміт НАТО в Гагу. І його прямо ну цей Марк Рютте запросив, він найближ, е, менше три тижні залишається до початку. Ну Тобто, давайте там через, через 20-х числах Я вас запитую, там буде Трамп? Чи буде там зустріч Зеленського з Трампом? В Гаді. Так? Да? В Гагі. Зеленського з трампом Двойка. Пока они понятно. Ну, здесь по-другому они начали пока. Ну, это уже они показывают последнее время, почти все время. Большая опасность зеленства, наивысшая степень опасности. Типа... взагалі, да? в переїздах чи взагалі? За, за границей, причому по, почему-то за границей в більшій степені опасності йде, ніж вдома. Ну і вдома теж. Угу. А взагалі оцей саміт НАТО, який він буде? Для України, що в Україні? Саміт НАТО ж так і не все. Погані. Саміт НАТО ж так Ну, давайте так. Хороший саммит НАТО был для Украины. Да. Ну, слава Богу. Так, ребесненько, погнали трошки ваших запитань, дивимся. Харківщина, ми бачили постійно прильоти Черкаси. Вітаємо вас. Кримський міст, Пані Лена сказала, що по ньому нічого важкого не можна проросити, тому що він може реально лупануть і розпастися. Трамп постійно Трамп, Трамп почав заявляти, що Україна як маленька собачка чи ахуахуа, яка гризе великого пса, і псу це не це така порівняння нравилося. А як Трамп відреагував на оці всі удари? давайте, на, не на удари, а на, на кількість літаків знищених. Як Трамп на самом деле відреагував на. Операцию украинских спецслужб Паутина. Да. По yeah. российским аэродромам. Как на самом деле отлить Двояка. Так, сейчас посмотрю, двояка. Может, він Путин и обіцяв, что никаких ударів не будет таких? Ну, как двояка. Ну, в момент недовольства присутствують, да. да? так. Вояка як це. І так, і так. А була до якась неоголошена не домовленість між Трампом і Путіним, що по об'єктах, ну, давайте так. Ці літаки, це не МПЗ. Ви понимаєте, це набагато більше. Чи є така домовленість не чіпати те, що не можна чіпати, типу ядерну зброю, ядер... є Домовлені... домовленість у Трампа з Кремлем, щоб не цепляли? Там какие-то военные объекты. Какая-то негласная договорю есть. Но она была. Ну, есть что-то. Есть, это правда, оно, оно остается, но оно такое, знаете, вот если при. Потому что даже по раскладу у меня было, что разговор Трампа и Путина, потому что они начали верещать, просить, да, сделайте так в Украине, как раньше, да? Помните раньше да. Чуть что, то сразу табу ставили, да? Резко причем. А зараз і... такого немає, так? я правильно розумію? Зараз, да. Сейчас такое, знаєте, розпливчите. Вроді я і не вижу. Ну, вроді, мені і не подобається. Давайте, но... знаєте, як є кілер, снайпер, якого нанімають, і він щось робить. Я вас питаю: Україна буде виконувати забаганки США на території Росії. Тому що США. Тоже зацякало, на что ядерная держава Россия исчезала по чтобы на нее не было загрозы от То есть, ну, же... Дима, давайте же я уже говорю. Помните, слилишь недавно? Ну как это было опубликовано, вроде как по глупости Кремля, военная э, огромная, огромная ядерная где-то там база. Ну, ну я честно говоря, не верю в те знаете чего? Того, что американцы знают все. Не, ну там действительно, там не то, что э, она по глупости, как бы вроде, okay. да, потому что где же запасы были. Но там у меня по раскладу, Дима, элемент предательства в этом есть со стороны Кремля. Кто-то ну, а -а -а. намеренно, то есть намеренно это всплыло. Ну хорошо, есть загроза этой станции? Мы перескочим. О этом месте, про которое рассказали, ему есть загроза? Я забыла какое-то место. Ну, там, ну, нет, которые слились с ядерными. Есть ли угрозы? Есть ли угрозы? Ну, здесь не ему, а чему-то другому. Да. Пока. Вот не ему. Ну. Ну, на ему, Здесь а... тоже это как-то с таким, понимаете, слито с подтекстом же, оно же опубликовано, показано. Ну, а для чего это злили? Вот давайте, для чего это злили? Вот для, для тобто, его можно злить, чтобы там знать, что там те ракеты. Ну там да, момент предательства есть, я же говорю, со стороны России. А для чего? Если вот, со стороны России. Ну, Во-первых, тому, кто слил. Заплат... Ну, естественно, деньги заплачены. Естественно, предатели просто так не работают. Со... Во-вторых, показать, что... Ну, понятно, со спутником оно видно. Но дело в том, я не знаю, как оно под землей. То есть, что при желании мы владеем всей информацией. Ну, с таким намеком. Я понял. Ну, чтобы вы не знали. А взагали, у Путина есть дозил на использование ядерной зброї? Путина есть долго. Самостоятельно. Да. Самостоятельно использовать ядерное оружие. Это переворачивается там. Да. Ну, в принципе, как бы они могут его использовать, да. Можно. Тут это правда, они могут использовать, но, во-первых, Опять же, здесь присутствует у них у самих некий страх, это правда. А что будет? И, и здесь, видите, здесь двоякий страх. Смотря за какую ядерку они говорят, да. вы говорите. Потому что есть такая ядерка, это, видимо, та какая-то старая, которая ведет себя вообще непредсказуемо. Они да, никто не знают. да, Вон, да и не как оно, это. Да. А во-вторых, они явно действительно боятся наказания. Да. А в-третьих, их ограничивают извне. Давайте так, что Китай, правда, их ограничивает. Есть еще какая-то сторона или стороны, которые их ограничивают в использовании ядерки. Mm -hmm. а, было интересно, например, Дита пишет, что из и Слава СБУ, изменилось, чи есть чи продолжите планы Путлера пойти на країни Балтии? вот даже так. И выкористає Путін шанс напасти на Балтику, чтобы выйти из стію тупика, який є в Україні. Путін нападет на Балтику, на Страну Балт. Нападе на Страну Балтия. Ну он, давайте так. Это все показано граница. Вот у меня сейчас показаны границы, да. что желание где-то пощекотать да. нервы, вот граница, что-то связанное с тут чтобы прямо нападать, видите, нет вот такой возможности сейчас. А вот пощекотать на самое ну, ближайшее время ну, нервы, Проб... показать, что они, да, показать свой да. опломб, что mm -hmm. они. Не, просто да, ведь что не пойти в Украины, можно просто показать по кордонах покусать, трошки повоевать получить по морде, я думаю, что они получат по морде, бо их там Да, да, по морде это получат. Тем более там же страна Балтии, там переброшено что-то. Что? по -моему, Там страна странах Балтии <свят> что там? -то, -то... то ли Германия... Пере... Кто-то перебрасывал туда что-то свое. А, мы же там великие разумеется, они их очікую. Дивимся... Угу. церковь. Еще раз, Дим. Белая церковь, <свят> Белая церковь. Чудно? Чудно, да? Помехи были какие-то. Что за ну. дроны. Ну, есть опасность, есть. Делайте, я тоже показываю. Лібо вже з одної сторони летить, там віта з боку з краю. А з іншої сторони, є определені цілі, які вони хотіли хочуть відправити. Mm. Те, що трошки фонить, ви знаєте, що за останні дні Росія, навіть зробить атаки, бо періодично YouTube трошки підгульє. Це таке буває це десь менше тижня, але воно є. Господи, типа, там люди прям лица Запорожья подпитают нас. Могучий стоит за Париж. На ближайшее время. Будьте внимательны. Видите, идет опасность. Вода около воды. Давайте так, дети, подростки, ну административные учреждения включая на всякий случай медицинские учреждения производства угу. а ну давайте э, подивимся. просит Старого Константинов. как-то Россия в планах да Плана, да, смотрите, стоит в планах. Карта России. И, ну, mm. Здесь работа ПВО. И тут старший аркан влюбленные Ну, идет опасность, это правда. Из хорошего, что все-таки ПВО и. Сбывает, да? Да, работа ПВО и. Тобто, ну, Есть, на... Есть, давайте так, надежда, что م... можно, ну, как бы, по минимуму пройтись. Но опасно а... серьезная, правда, серьезная. Там сочетание, как такое? Олена э, пропитая про Кременчук. Давайте поднимемся Кременчук и ГЭС. ГЭС, Кременчугская да. ГЭС. Кременчугская газ. Вот не нравится, у меня по раскладам было... Что вот вода. Опять пошла опасность от воды. Вот прямо mm -hmm. в связи с этим. Пилуческая газ. Опасность Ну, Камичушская идет опасность, но оно тут перебивается тем, а это Киевская. Киевская. Да. Киевскому идет большая опасность. Выжрут. Угу. Давайте Кременчук, видео. да, там идет опасность. Ну, давайте сначала Кременчук разберем. Да, Кременчук. давайте. По итогу. По итогу, что будет с Кременчуком? Кременчук, что Ну, по итогу, как бы опасность, да, но я... Мне... Сейчас, еще раз. По итогу я не вижу, мне другое тут прям... Вот прям писалось, что ли? Да. Тут идет как бы работа с воздухом. Другое уточнила, но это не то, они имели в виду. То есть опасность идет, вода, менчурская газ. Стиль Вода. Опять же, да, из хорошего все-таки все-таки Паша у меня падает. Я очень надеюсь, да, по выходу ма ма маленькая. Я очень надеюсь, что она вообще... Как бы не куда. Ну опасность серьезная идет. А давайте подъемся для Киевскую. Вызовут киевскую дамбу, подъемся. Потому что они, видите, перевели на да, Киевскую так. опасность для Киевской геос. Опасность для Киевской. Опасность для Киевская невест. Агрессивно настроенная. Угу. Вообще, Выжгород там, да. будьте предельно внимательны, нехорошие карты падают, тут десятка мечей, опять же, на всякий случай, это карта детей. Потому что там все-таки есть, там много и дач. Конечно, да. Конечно, да. да, поэтому предельное внимание, сразу говорю, по итогу, что Вибачки, ставте лайк, донайте на збройні сили, підтримуйте наші канали, підписуйтесь на наші канали, бо я особливо. Ну прямо серьезно они хотят, знаете, тут и дроны, тут и ракеты. Дроны как отвлекающий момент, ракеты. Ну, да. Карта выбора. Ну, ну, опасность есть, что я могу сказать. Серьезно, есть опасность. Там океиский okay, дамби, да? Да, из хорошего последняя карта выбора. Тут они как-то хитро, видите, тут карта с этим обстрелом надо четко понять, что не просто обстрел. Mm -hmm. Они же понимают, что там. Ну да, ж, ну, что ну, мы пасть... ее защищаем. Они Очень пасть... хитро. Вот если не дать воплотиться этой комбинации хитрой, да, чем-то там они отвлекают, потом как-то, ну... ну, тяжело мне сказать. А Тогда, да, тогда. А так, конечно, нацелены. Ничего себе. А давайте Канинску поднимемся, она же тоже вплывает на Киев. Просто не с Каневской, ну, не делаешь. Ну, тоже опасность идет. Кстати, я смотрела его, вот до это идет. Ну, тоже серьезно конечно, мы идет опасность. Угу. Ну, то давайте уже поднимемся, что середину Днепровскую, бля Ну, все равно они паскуды будут что-то шукать зараз, так я знаю, это великий масштабный ревноцин. Ну да, у меня стоит, стоит, что у меня башня, к сожалению, висит, она вести длительное время над Украиной, и у них желание что-то выкорить. Там, смотрите, там, допустим, Кременчужскую мы смотрели. То есть они длительное время, ну, является она целью. Да. И как вариант, да, если... Дай Боже, чтобы ничего с ней не произошло и там все нормально. А то есть она дальше тоже все равно будет являться целью. Та У -у. Же, точно так же, как и Киевская. Они же длительное время туда метят. Да. да? да. Средняя Непровская. Средняя Непровская. Средняя Непровская. Ну что ж такое, тоже целью. Ну. Ну, тут ограниченные. Тоже, видите, смотрите, ну при вас я тусую карты, среднеднепровская тоже. тоже самое, что То же самое. Что-то может сильное лететь. Вот похоже на Киев. Дроны да, присутствуют. Хитрость. То есть об, обма, обмануть защиту да. и каким-то образом поразить. Но и, дай боже, чтобы не получилось, все-таки здесь есть момент ограниченных возможностей. Ну, якщо так ціляться в серед Дніпровську, то треба дивитися Дніпро ГЕС, тому що по-любому вони, ну, вони зараз будуть шукати шляхи Любасники, Не думайте, що це за тища, яке зараз є якось. Ну то, що за це не за тища. Нема таких немає нема масштабних ракет, коли летить 100 штук на всю Україну і скільки воно влучає. Вони зараз точково пішли, Херсон. Да, так, і от це хуже, када во так. Угу. Пан Шаніцелі на правильна. Ты очикаешь пустину. Это подъемся, это не прогресс. Не прогресс. Не прогресс. Ну, тут выпадает защиту, не прогресс. Потом. Ну, похожая ситуация, только тут... Ну да, тут опасность идет, но оно... Мягче? Как-то да, как-то больше мне... Тут первая карта такая. Ну, идет опасность ей, но как бы цель, что ли, у них другая. Чтобы она просто не вырабатывала электроэнергию или что-то вот такое. А, то, то можете может типа подстанции. Вы не помните, что два раза удары, а два раза по подстанции, Вот это может быть. А в Києві руйнування чи теж вибить електроенергію? Сейчас давно поворот на вами. Ну, можно избежать этого. Ну, хотят они, конечно. Но ну, покажу, здесь все-таки идет паш на выходе. Уже давайте будем надеяться, что как раньше, да? Mm -hmm. ну, как раньше. Ну, серьезная опасность идет. Блин, что это такое? Так, ну, все далее, ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на мой канал, на канал Пани Лени Бюн. Дякую, что выбираете меня, и сегодня под...